О -о -о. Тонечка, ну поцелуй дядьку, ну. ну. еще раз, пожалуйста. А есть руководство ваше, есть командиры? После этого поцелуя генерала, дайте ему. Ну Я Тоня. Я на Антонина, так называют метро. Ну я на Антонина. Я Тоня тоненько... Тонечка, прости, пожалуйста, Тоненька. Конечно. Спасибо. Спасибо, хлопцы. Спасибо, Тоня Матвиенко. Я понимаю, вот это настроение, вот мужики, вот знаете, я так верю, вот закончится вся эта фигня, тот, который ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, твалит отсюда раз и навсегда, и вернетесь домой к вашим маршам, она рыба, знаете, такой рыбачный, старый такой рыбачий анекдот, как чувак сидит, ловит рыбу. А нифига не клюет. Не клюет, не клюет. Лягушку поймет. Она ему говорит, слышишь, Ваня, поцелуй меня. Вот так на нее смотрит, тут лягушка, ну как ее поцелую. С другой стороны, не клюет, не проха такая возьму, поцелую. поцеловал, поцеловал красную роскошную такую девушку превратилась в свой жуткий секс такой фака-фака только все закончилось она пш, опять в легушку превратилась он так на меня смотрит второй раз опять взял пш, поцеловал пш, она опять в парышню превратилась опять такой жуткий секс только все закончилось она опять лягушка он так ее на руке подержал говорит Хе -хе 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 -хе, удобненько Ладоники. анекдот Как два друга зустрічаються, один другой, говорить, ти свою жену по утрам будеш, он говорит, буду. Так у неї не з я так по-мужски стал шутить, потому що сейчас такой мужицяра, такой козацюра, запоріжський металлург, вийде такий, знаєте, файний хлопець. Ну, сподобається і такі пісні в нього брутальні, самі такі дивіться уважно і зустрічайте Арсен Місоян. Всім привіт! Так, ну серйозна творчість у нас є на ДСК, є райбенд, є тут моя власна, але вона дуже серйозна і зараз вона недоречна. Є Маркер, якщо що, ми все тут підпишемо, хто встигне йде. Совхоз? Плачу, да? вот, но там все равно, знаете, вот как вот с той тайной истории когда Татьяна Овсиенко когда-то ездила костюмером, даже не помню, у кого она делала. Есть ли такие у кого? Я не помню. Вот. Но все равно даже среди группы э, артистов есть какой-то распиздяй такой, который ну, там, с ними в автобусе тусуется, все эти песни слушает, ну и в итоге там. Встречай меня, Вьетнам! Встречай меня! Ах, я секс-турист из проворов. <свят> Ночные бабочки летят за ночь, попросят баксов пять. Мы Абсурд, как бы, получается. Вот, песни бывают абсолютно разные, очень короткие. Всегда говорю, чтобы в песне присутствовала логика, даже если песня неожиданно заканчивается, вот из классики. Пусть мама услышит, пусть мама поймет, пусть мама меня непременно найдет. Ведь так не бывает на свете. Снаружи замок в туалете, и вот собственно Как бы и шутки в этом особо и нет. Сама ситуация нарисовалась. Логика можно сразу восключаться. Ваш невозможно прокрутить назад. <свес> и мясо из котлет не восстановишь. <свес> Есть очень жизненные ситуации, ну, в зависимости от того, <как> с кем. Не такая кинщина, и для испаты сегодня одна. Девчина, мы колокольчик все. <laughs> не завтра составится, да, <laughs> накрашенный сажень <laughs> в <laughs> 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 <laughs>